Сегодня у нас экспедиция по поиску пропавшего урочишься. Смотрите, мимо идем. Ой, косо напились. Солончак. Вот это да. И звери ходят. Где-то в лесу здесь стоит старое урочище. Будем искать. Идем пешком по лесу. Километров 5, наверное. Итак, наше путешествие началось. Идем. Была не была, вдруг идем на самом деле. Да. Леса здесь хорошие. По крайней мере, пока чистые. Смотри, какое бревно старое стоит. Ищем старую военную дорогу. От нее плясать будем. Маршрут продолжается у нас. Идем неизвестно куда. Вышли на делянку. Ну, лес здесь раньше валили, но нам сюда не надо. Мы идем первую точку обследовать. Всего у нас 2 точки. Не знаю, как получится. Сейчас посмотрим. Джунгли зовут. Вот это заросли. Вот это мы сегодня увидели. Так, выходим на деляночку. И пойдем туда вниз, до конца ее. Все, вышли на делянку. Или как она, просека. Будем пробираться через нее, через мелкий кустарник. Ой, туда вон далеко идти, большая была просека. Что, по обочине пойдем, да? Тут, наверное, поменьше. Да, а что, идем вон по единкам. Идем по деляночке. А тут подарок от лесников. 3 пальца. Конечно, мы их брать не будем. Тут, наверное, с металлоискателем, братья, что, траки будут. Наверное, гусеница разулась. Идем туда, наконец, к лесу, и потом по лесу пойдем. Не нашли мы ничего в том лесу. Чуть не заблудились, переехали в деревню. Деревню тракторами распахивали, в кучу здесь накидали. Смотрите у меня. Опанька. Пятачок. Время потеряли, конечно, мы там в этом лесу. 30-й год. 5 копеек. 30-й, да? Да, 30-й. Нормально. Будем искать здесь. Смотрите, какая пряга выпала. Какого-то кавалера древнегреческого. Пижон какой-то ходил тут по деревне. Пальцы веером, сопли пузылями. С гармонией по селу. Такая пряга у него была нарядная. Хе-хе. Да, травы уже дофига. Так, здесь что-то советские подвалы одни пока. Рублей нету, 20 копеек. 54-й год. Ну ничего интересного, бытовуха. Деревня умерла в 70-х годах, ее тут сравняли. Ищем рубь, как обычно. Заначку откопал, блин. Лемех здоровенный, зараза. Или не лемех, плуг, откос. Потом какого-то трактора штучки. Нормально. Заберем потом с собой. Это вот от бочки, не от самовара. От самовара паяные они, да? Угу. Винтель сейчас только найти останется. Это в бочку втыкали. Да, мощно, но пиво тут домашнее делали и все. Вещь. Цветь медь. Опанька. Смотрите, как загнут. Это мы все на одном подвале тут. Так, что по году? 1952, да? Кто-то его загнул, бедолагу. А и то нормально. Блин, у нас все затянуло. С одной стороны только чисто, а здесь везде. Как бы дождь нас не прогнал. Так. Сигнальчик.
Посмотрим, что тут у нас. Песочки. Копать одно удовольствие. Что-то изменился весь. Или промазал я. Эх, алюминий. Что ты? Звенел, ребята. О-хо-хо. Я думал сначала рупий. 1801 год. Павел, 2 копейки, а сохран-то. Вот это да. Кладовой сохран. Как будто вчера только из-под штемпеля. Так, лайчик сразу же чпокнули. За двоечок. Вещь. Все. Сейчас будем здесь чесать. Смотрите, серебро. Звучало у нас 23 из монеты. Не доделали колечко. Так, и у нас эквинокс. У тебя что, 800, да? Да. Ну, рядом. Давай, показывай. Вот у тебя Павловский. Павловский, Двояк. да. 27. Ну-ка, давай что-нибудь. Сейчас посмотрим, что там у него. В онлайне, друзья мои. Но у меня пятак, ой, двояк выше звучал. Кладуха, наверное. Чтобы лопатой не тюкнуть. Пинпойнтер мини-лабовский. Подарок с ванкишем шел, наверное. Угу. Срезать надо чуть-чуть еще. Здесь. Думаешь? Ай ты. Подсигар серебряный. Не то. Банка 3-литровый. Ну вот, между прочим, это на все убирать. Люди обратно бросают, потом и все. Ничего не находят. Ладно, ищем. Бутылочки. Оп. Дочь у нас, зараза, начался, походу, прогонит сейчас нас. Сейчас думали, гиря, тут смотрите, какая непонятная. То ли сцепка, то ли... О, такая она неподъемная. Еще вся переварена, арматура усилена. Берем. Всякая резная каванина продает, ой, продается, говорю, попадается. И тут не бедно жили. Крышка от самовара также попадает. Здесь все дома перекопали, водовод тянули, все испортили. Возьмем. Здесь дом стоял, вот на этом месте. Смотрите, от дома. Ну, тут колодец поставили водоводчики. Трубы подтянуло, и смотрите. Старинный колодец откопали они. Это колодец был. Вот так просаживали колодцы. И они тут рядышком. Второй колодец. 2 эпохи. Деревянный колодец и бетонный. Водоводчиков трубы воруют. Нынче трубу вытащили. Здесь вот трубу опилили. Она шла вот до сюда. Ну, они стыкуются здесь. Вот здесь трубу опилили тоже. Тут дофига, метров 10, наверное, дернули. И туда куда-то утащили, там, наверное, распилили ее. Вот такие трубы хорошие. А хоть куда их. Их, в принципе, у нас принимают пластик. А можно на заезды там в гараж еще куда-нибудь делать. И вот они торчат, их люди пилят. Пока лежат бесхозные. Дождь идет, будем собираться. Лемеха валяются. С собой забираем. Блин, все, дождь испортил. Мы приехали домой. Все, дождь нас выгнал. Сегодня, конечно, не успели мы по-хорошему покопать. Без монет не остались. Даже серебро есть, но все же. Дождина у нас идет. Приехал я домой. Сигнальчик. 31, 32.
Ага, есть. Опанька. Три копейки. Сейчас. Там видно? 3 копейки, 1876 год. Я покажу. 3 копеечки 1876 года. Медная российская монета. 3 копейки. Вещь. В свое время здесь хорошо у нас было. Но мы вывели, правда, все. Кто сторожил на канале, узнает это место. Вот по этой березе. Я так приехал, поэтому по берегу походить. В деревне уж делать нечего. Давно здесь. Здесь медведь ходил. Муравейник разрыл. Лакомился яйцами. Буквально передо мной. Ну, я видел, здесь он, тропа у него идет, он траву натоптал. Но куда-то ушел. Может, из кустов за мной наблюдает, не знаю. Да, места здесь шикарные. Сейчас к речке сходим. Сейчас здесь пройду. Колодцы кругом одни. Вон колодец. Дальше. Вот колодец. Красотень. Здесь, как обычно, все дома сталкивались с тракторами. Советики. Пять копеек. 26-й год. Так, раритет. Как обычно. Нету телефона посмотреть цены. А там внизу у них река бежит. Видно старую дорогу. Вот она шла по тому берегу. Здесь у них мост был. И вот она поднималась. Хочу перебраться на тот берег. Вот там по дамбе пройтись. Пока травой не заросло. Сейчас здесь прохожу. Да, места у них, конечно, здесь шикарные. Кто-то, между прочим, был. Я думал, это в тот год кто-то копал. Нет, смотрите. Свежачок. Но ям вообще мало. Видать, пробежались и уехали. Свеженько. Ну, это в этом сезоне копали. Здесь дома вон в кучу. Все сталкивали. Все разравнивали. Столб вон от печки еще остался один. Стоит. Интересно. Чик у меня вроде какой-то идет небольшой сигнал. Тридцать два, 33, 34. Но здесь у нас пески, так что тут особо на сигналы смотреть и доверять показаниям смысла нету. Тут надо полагаться на чуйку. И не так и глубоко. Так, как нам показывает металлоискатель? Ха-ха, монетос. Нифига себе, что видите все? Довольно старые. 2 копейки 1854. Это низкопрофильные монеты. 2 копейки. 3 я находил нынче. 5 копеек. 1854. Сейчас покажу. Сейчас еще сходим на Подамбе, походим. Сейчас я здесь все обследую. Деревня умерла не так давно. Судя, смотрите, даже столбы есть. И там пасынок один стоит. Но отсюда не видно, вот там в деревню въезжаешь тоже. И все. Так. Что мы тут имеем? 2 копейки 1854 год ЕМ. Это низкопрофильные монеты. Видите, не сильный рельеф. Они такие не сильно пропечатаны и называются низкопрофильные.
В этом сезоне я уже находил 5. 3 копейки находил рядышком. Не знаю, показывал, не показывал. 2 копейку осталось еще найти. Если не забуду, где у меня квадроцикл? Сейчас покажу. Квадроцикл я бросил вот там. Тоже там на старом фундаменте. В свое время там пятаки екатериновские попадали. Все, деревня стояла вдоль берега у речки. А здесь заливные луга внизу, они на бугре поставили, на песочках. Вообще тут шикардос. Ну, тракторами, конечно, все тут разровняли. Видите, куча, это все трактора работали. Всю деревню. Сколько домов, может, перевезли, разобрали, остальное все тут распахали, разгребли, растолкали. Мерзавцы. Сигнальчик. 31, 30. Хороший сигнал. Что-то сверху лежит. Сверху. Вот почти сверху. Монетос. Монетос. О, полушка. Древняя штучка. Сохранчик-то, друзья мои. Сейчас скажу год. А год я не скажу. С одной стороны сохран хороший. Вот так должно быть. А год не видно. Сейчас покажу. Полушка 1749 год. Орел четенько видно. В каких-то окисах. Здесь подтерлась. Еще вот рядом вот такая штучка. Я тут проволочку нашел. Это ювелирка. Спускаюсь к реке. Сейчас попробую на тот берег перебраться. Вот они, дамба идет, видно. Дорога была. Дальше туда в лес, на деревни. Сейчас здесь еще пробегусь. Я думал, здесь заливные луга. Нет, тоже находки есть. Переходим речку. Интересно. Здесь она гораздо глубже, чем с той стороны. Так. Нам надо с вами спуститься в реку. Дно достаточно твердое. Нормально. Да нет, она не такая глубокая. Кажется сверху, что глубокая. Я вон там пройдусь по полям. Перешел я на ту сторону. Квадроцикл у меня вверху стоит. Зашел на дамбу. Это дамба насыпная, ручная. Здесь старица. Ну, старое русло реки, вот оно идет. Они его пересыпали. Вот здесь заходило. И сделали дорогу. Туда в лес дорога уходит. Ну, была раньше дорога, сейчас, конечно, не дорога. И вот они это все насыпали вручную. Вот это да. Титанический труд. Здесь сигналов нету. Сейчас я в лес еще зайду, посмотрю. Здесь кто-то ходил, то ли медведь, то ли какой-то кабаны, непонятно. Речка мелкая. Летом надо походить по ней с металлоискателем. Все, выезжаю. С этого места я не густо поднял, но и не пусто. В тот раз нас дождь выгнал. Я не знаю, вставил, наверное, сюда подальше. Ну, после этого вот. Железо еще. Железо. Я тут приехал на несколько часов. Весь кунг забит у меня железом. Хорошее железо жалко оставлять.
Еще набрал сморчков полные грибы или строчки это. Не знаю, довезу, не довезу, посмотрим. Может лепешечка будет. Железом сейчас все сдавит. Ладно, всем пока, удачи. Хорошо место, конечно. Красота здесь. Похолодало у нас что-то за день к вечеру. Солнце ушло. Дождь, наверное, будет. Увидимся. Собираюсь